Привет! Сегодня я хочу рассказать о нашем камине Эндер София. Когда мы строили дом, мы решили, что у нас обязательно должен стоять камин. Сначала мы думали, что он будет для уюта и красоты, но оказалось, что он очень хорошо прогревает наш дом, учитывая то, что у нас очень высокие потолки. Мы выбрали камин из-за очень красивого дизайна и большого стекла, в который с разных сторон можно смотреть на языки пламени. Камин очень большой и красивый. Вся семья и гости любят посидеть и погреться около него. Мы часто растапливаем камин. Даже иногда приходится открывать окна из-за жары. Камин, кстати, растапливается очень легко. Когда мы выбирали камин, мы отталкивались только на внешний вид. А когда он приехал, мы поняли, что их характеристики так же прекрасны, как и внешность. Камин мы покупали в магазине «Камин Дом».